Сынок, высылаем тебе $20, как ты и просил. Но хотим напомнить тебе, что $20 пишется не с 3 ноликами, а с одним. Ливень, стук в дверь. Мужчина открывает, а там теща стоит. Он говорит ей: что вы в такую погоду да на улице делаете? Идите домой. Собирается жена в магазин. Муж: ты деньги взяла? Взяла. Только не трать. Муж собирается в санаторий. Жена: я очень обеспокоюсь за тебя. Я поеду с тобой. Дорогая, я же взрослый человек. Ну что со мной может случиться? С тобой ничего. А вот ты можешь с кем-нибудь случиться. От тебя попахивает оптимизмом. Ты что, радовался жизни? Мамочка, это не я. На меня надышали.